Всем привет! Сегодня готовим азербайджанское блюдо бадымджан долмасы. Но я готовлю его немножко не в классическом варианте. Покажу вам свой вариант, как любим мы. Мои родные, близкие, всем это очень нравится. Вот так. Всю жизнь я знала это блюдо под названием бадымджан долмасы. Но недавно услышала и другое его название – «Три сестры». Почему «Три сестры» – не знаю. Но я понимаю, что выговорить человеку такое название не каждому удастся, нелегко. Название сложное – Бадымджан долмасы. Поэтому придумали более для нашего слуха привычное. Но почему «Три сестры» до сих пор не пойму. Помидор – он, баклажан – он, перец – он. Почему не три брата? Может быть, потому что в азербайджанском языке нет родов, поэтому нет мужского рода, женского рода. Может быть, поэтому сделали три сестры. На слух приятнее. Не знаю почему. Вот у меня такой вопрос. В общем, давайте готовить. Сначала подготовим овощи. У баклажанов отрезаем хвостики. Я выбрала баклажаны помельче. Не надо брать огромные. Чем мельче найдете, тем лучше. У перца чуть-чуть отрезаю хвостики. Помидоры освобождаю от плодоножки, от ее вот зеленой части. От этого. Теперь надо из баклажанов вытащить серединку. Для этого вот здесь вырезаем кружочек или что-то похожее на кружочек, как получится. И потом оттуда вытаскиваем всю серединку. Чтобы легче было, можно чуть-чуть покатать баклажан. Он станет мягче и будет легче достать с него внутренности. Вот так примерно получается это. Вот эти шляпки, которые срезали изначально, кружочки, оставляем, кончики только с них чуть-чуть срезаем и вставляем в баклажаны. Также освобождаем перцы от внутренности, срезаем шляпки у них и вытаскиваем все с серединки, семечки все. Вот так очистили все перцы, и теперь принимаемся за помидоры. Сейчас уберу мусор и начну очищать помидоры. Теперь подготовим помидоры. Я взяла для них ложечку. Срезаем крышечку с них. Чуть-чуть надрезаем вот так по кругу. И все внутренности вытаскиваем. Стараемся вычистить. Но слишком тонкие стенки у помидоров не оставляйте, а то они потом порвутся. Все, вот так очищаем все помидоры. Убираем заготовки свои. Теперь подготовим начинку. Для этого я взяла фарш, у меня говядина индейка. Вы берите, какой вам нравится. И у меня 2 крупные луковицы. Измельчу, кому как удобно, можете нарезать. Я измельчу мелко в блендере. И в разогретую сковороду я кладу масло сливочное. Если есть топленое, еще лучше. Топленое. И сюда лук измельченный. Лук слегка обжарился, и теперь сюда же к нему добавляю фарш. Рис добавлять не буду. В этот рецепт рис не добавляется. Все смешиваю и тушу дальше. Сейчас еще добавлю специи, и пусть все тушится вместе. Добавляю специи. У меня тут паприка, немножко куркумы, мята сушеная и базилик, черный перец молотый, красный острый. И еще у меня тут смесь трав.
Там входит в нее перец стручковый, паприка тоже, чаман, чеснок, кориандр, уцва сунели. Ну, опять, как всегда говорю, специи по вкусу. Вообще в оригинальном варианте, по-моему, надо класть только рейган, базилик зеленый. Но я кладу все вот эти специи, которые нам нравятся, и еще зелень добавлю, кинзу, без нее никуда. И соль, конечно же, соль. Зелень мелко нарезала, выдавила пару зубчиков чеснока и отправляю уже к фаршу. Фарш уже готов. Сюда добавляю чеснок с зеленью. Еще пару минуток вместе потушу и выключаю. Я забыла сказать, в фарше у меня еще немного курдюка. Немного. Все, фарш выключили, даем ему немного остыть, чтобы было возможно начинять овощи. В общем, начинила все баклажаны, и теперь я их слегка обжариваю. Я уже сказала, что у меня чуть-чуть нестандартный вариант этого обеда. Я готовлю так, как я готовлю, так, как любят в нашей семье. Выкладываю на сковородку и обжариваю со всех сторон немного баклажаны. Так они вкуснее будут, и быстрее приготовятся, и вкуснее. И также теперь начинаем все оставшиеся овощи. Перец и помидоры. Так, чтобы вот так. И помидорки точно так же. Не забывайте про баклажаны, которые жарятся на плите. Я вам говорила, что я готовлю нестандартный вариант. В стандартном варианте я сейчас должна была уже сложить все овощи в кастрюлю и поставить на газ до их полного приготовления, потушить. Я же готовлю по-другому. Приготовила икру. Если вы не знаете, как готовить икру, в предыдущем видео я вам показала, как это делается. Приготовила икру, и она у меня будет служить подушечкой для моих овощей. И укладываю сюда начиненные овощи. Кладу сначала баклажаны и перцы. Помидоры я выкладываю попозже, после того, как немного побудут в духовке баклажаны и перцы. Шляпка выпала. И сюда же перец складываю. Добавлю немного водички, чтобы не пригорела икра. Отправляю в духовку, разогретую до 200 градусов. Как только перчики начали подрумяниваться, я кладу помидоры ко всему этому. Все.
Все сложили и обратно в духовку до полной готовности. Когда начнут помидорки чуть-чуть сжиматься, перчики дорумянятся, будет готово. Посмотрите, какая красота у нас получилась. Я уверяю вас, это очень вкусно. Икра, пропитанная всеми этими соками, еще вкуснее. Но говорю вам еще раз, что вариант не классический. В классическом варианте без икры. Так что можете, если вам она не нравится, если не хочется заморачиваться, приготовьте без икры. Будет быстрее и проще. Но нам нравится именно так, в таком варианте. В общем, вот такое блюдо сегодня получилось. Я подумала, будет несправедливым, если я вам не покажу, что же получилось внутри, а то все нафаршировано и ничего не видно. Вот я вам хочу очень показать, как получилось внутри. У меня даже вот тарелочка подходящая для этого блюда есть. Вот посмотрите, как это сочно, как это вкусно. Сейчас покажу вам и перчик. Крышечка. Видите, все сочное. Курдюк, конечно же, тоже делает свое дело. Придает и сочность, и вкус. Но если вы не любите курдюк, не добавляйте. Я знаю, что многие не переносят запах и вкус курдюка. И баклажан. Покажу вам, что он тоже ничем не хуже. Обычно делают все овощи поровну, но я делаю тех овощей больше, которые больше любят в нашей семье. Перцы у нас любят меньше всего, поэтому их меньше всех. Я с вами прощаюсь. Всего вам хорошего, доброго, мирного неба над головой, здоровья. Не забывайте подписываться на мой канал. Вам это ничего не стоит, а мне приятно видеть, что нас становится все больше и больше. Пока-пока!